Друзья, сегодня поговорим о возможных причинах храпа у собаки, если она не брать отзывал. Первая причина, как правило, это ожирение, излишнее отложение жира. Вторая причина – это неправильный прикус или напряженные мышцы челюсти. Третья причина – ослабление мышц горла. Это характерно для собак преклонного возраста. Четвертая причина храпа у собаки может быть отек слизистой, это аллергия или простудные заболевания. Пятая причина, самая опасная, это сердечная недостаточность. Такой храп будет захлебывающийся у собаки.